СМС-сообщения типа «Мама, вышли мне денег, потом все объясню» уже не актуальны. Мошенники действуют все циничнее и все наглее. Результат их действий очень поочевен для тех, кто им поверил. Мы возле дома и стучимся в ту квартиру, где день назад пенсионерка собственноручно отдала мошенникам все свои сбережения на старость – 800 евро и 120 тысяч рублей. Но дверь она нам не спешит открывать. Возможно, у нее плохое самочувствие или просто боязнь. Но ведь днем ранее эта дверь широко распахнулась перед псевдоработниками банка, и бабушка поверила их словам, что якобы скоро дефолт и все деньги срочно нужно менять. Таких случаев в Оренбурге уже три. Два в Ленинском районе, один в промышленном. По данному факту возбуждено уголовное дело. Женщина смогла составить фоторобот только одного человека, молодого человека, который был продолжительное время с ней. Фотороботы составлены по всем трем случаям. Но дело в том, что когда мошенников поймают похищенных денег, как показывает практика, вернуть невозможно. Деньги уже потрачены. Купленные за годы сбережения мошенники, как правило, крадут у пенсионеров. Их обмануть проще. Мошенника можно определить по жестам, по, также по темпу речи, по темпу голоса, что они не смотрят в глаза, что опускают глаза вниз, что ну, вербальная, то есть речь у них очень, они коммуникабельные и располагают к себе людей. Судя по количеству уголовных дел, мошенники, к сожалению, в деле своем преуспевают. Оружие против них одно – бдительность. За 2012 год зарегистрировано по области более 900 преступлений подобного характера. То есть практически можно сказать, что ежедневно по два преступления регистрируются фактов мошенничества. У нас в управлении внутренних дел России, Паренбургской области разработаны методические рекомендации для граждан, как не стать жертвой мошенников. Данные методические рекомендации можно скачать на сайте управления внутренних дел Паринбургской области 56.mvd.ru либо на сайте МВД России mvd.ru. Светлана Кабанова, Виктор Яковлев, новости.